Понятно, я не успел. А какие вообще стратегические задачи есть в антитеррористической операции? Потому что, складывается впечатление, что все сумбурно так проходит. была задача, в общем-то, вот, сначала было понятно, э, было, не, на самом деле, было очень немного террористических групп, и их нужно было безвредить, uh -huh. и, в общем-то, проблема решалась. Но процесс пошел половинообразным. То есть, если, допустим, мы в начале операции констатировали где-то там до полутысячи человек, уже там буквально через три недели уже действовало порядка двух тысяч человек. Угу. То есть уже таким точным путем нельзя было их обезвредить, решить проблему. Поэтому была предложена альтернативная идея, чтобы начать регион освобождать от террористических сил, ну, скажем так, постепенно. То есть не сразу везде проводить эти операции, а постепенно, начиная с Мариуполя и, в общем-то, потом населенные пункты, населенные освобождать территорию. Но в Мариуполе же мы, испод... ну, силовики испоткнулись. Мы просто увидели, что вышли уже представители э, местного населения и переходит в формат гражданской войны. Поэтому войска были срочно с Мариуполя выведены для того, чтобы не началась мясорубка. В общем-то, ну, на самом деле, Мариуполь на сегодня остался единственным вот, э, населенным, слава богу. И вот такой процесс, э, у уже практически переход да, в формат Но вообще есть И стратегия сейчас... какая-то? Ну, да, конечно, есть. конечно, безусловно. Проблема, проблема не в выработке стратегии. Выработку стратегии обеспечить вы, можно. У нас есть люди, которые могут, ну, есть правые мысли, мы слышим, и можем оценить, что эти действительно предложение, реализации принесли успех. Проблема в том, чтобы это было единое видение у всех силовиков. Понимаете, что, допустим, вооруженные силы у нас в антитеррористических мероприятиях по закону участвуют. Но реально мы видим, что армейские генералы слабо слабости, я понимаю, что такое участие в АТО, на самом деле. Mm -hmm. Что там другая тактика, нежели в Если не перефразировать, а когда вот жителям Донецка можно ждать, что у них что-то начнется, их уже освободят mm -hmm. от этих людей? Я вот, э, был осторожен в прогнозах, ну, потому что все силы, которые мы вначале наблюдали, нужно было решить проблему за ну, Тотическая ситуация, о чем я говорю. Uh -huh. То есть увеличивается количество, это многие многих факторов зависит. Финансирование, заброска оружия, uh -huh. уровень эффективности российской пропаганды, тут масса причины, которые, к сожалению, не все эти каналы эффективного действия не uh -huh. uh -huh. А в случае, если вести военное положение или чрезвычайное ну, положение. Нет, в данной ситуации, если бы сразу было сделано, оно бы принесло успех. Сейчас это вряд yeah. yeah. ли. Спасибо.